Дорогие товарищи и друзья, трудно выразить словами чувство великой скорби, которое переживают в эти дни наша партия и народы нашей страны. Все прогрессивное человечество. Не стало Сталина, великого соратника и гениального продолжателя дела Ленина. Ушел от нас человек, самый близкий и родной всем советским людям, миллионам трудящихся всего мира. Народы нашей страны могут быть уверены в том, что коммунистическая партия и правительство Советского Союза не пощадят своих сил и своей жизни для того, чтобы сохранить стальное единство рядов партии и руководства, крепить нерушимую дружбу народов Советского Союза, крепит могущество советского государства, неизменно хранит верность идеям марксизма, ленинизма. И следуя заветам Ленина и Сталина, привести страну социализма к коммунизму. Вечная слава нашему любимому, дорогому, вождю и учителю, великому Сталину.